30-е годы был поставлен, 30-е годы, конец 30-х годов, 36-й, по-моему, год, был поставлен кинотеатр, который назывался «Родина». Вот есть фотография этого кинотеатра «Родина» 30-х годов. Вы видите, немощенные улицы, грязные, то есть грязь на улицах, мосточки кругом, чтобы через эту грязь как-то перелазить. Вот видно, что ездят по ним телеги, машины и тому подобное. Но чем очень необычно? Дело в том, что если вы посмотрите на фасад, ну, вы знаете, что здесь стояла деревянная часовня, часовня при вот подворье Ульяновского монастыря. Вот, ее снесли, а вот на ее месте построили вот такой вот конструктивизма, такого здания, такого вот очень интересное. Но что интересно, это фотография конца 30-х годов. И посмотрите-ка, что сейчас. Какое коренное отличие, заметили? Плохо заметно, потому что разглядывать надо очень серьезно. Дело в том, что на ней нет надписи «Кинотеатр Родина». Его налепили в 50-х годах только. До этого это был вот просто квадрат, без чего-либо, вот просто, так сказать, без какой-либо надписи. Кинотеатр Родина появляется только в 50-х годах. Крыша с наклоном. Да, ну крыша, нет, здесь была крыша, вон, если вы можете заметить, вон, здесь есть крыша с наклоном, то есть она была здесь. Конструктивизм предполагал, они же еще там, пока не дошли до высоких материалов, которые воду не пропускают, это пока еще далеко до этого. Вот. Но закончить я хотел не этим, а закончить хотел вот этой замечательной фотографией. Она дает представление нам о Сыктывкаре 30-х, 40-х годов. Вот. Видят ли все эту фотографию? Она очень известная. Кто-нибудь понимает, что это такое? Драмтеатр? Это драмтеатр. Как вы понимаете, драмтеатр стоял на окраине города. То есть вот эти здания построены, вот лицей народной дипломатии сейчас, да, тогда это была больница построена, да? Здесь ничего не было. В конце 30-х годов это все поля, вот здесь последние дома были. Вот, и пединститут и драмтеатр построены, и дом печати в конце 30-х годов построен, и в 40-х годах построен вот этот школа слепых и глухих, это будущее конце. Вот эти каменные дома стоят как бы в конце города, все, за ними поля уходят. Каменные дома строят как в центре, но их вот единично ставят. Так и в конце 30-х годов стали строить дома на окраинах, вот эти каменные дома большие на окраинах. Это вот было такое интересное решение архитектурное города. Он как бы приращивался не частным образом, а именно каменными домами большими. Драмтеатр, пожалуйста, он там у нас виден, отсюда вот за деревьями плохо видно, но тем не менее он там есть. Вот он стоял. И очень интересно, что они все стояли как бы над городом, потому что они все, если вы заметите, наш город устроен следующим образом. Есть крутой берег, потом ровная площадка, которая доходит ровно до вот улицы Интернациональной. А потом идет подъем, это следующие... Это терраса. Да, терраса поднимается, это следующая как бы... ступенька, и вот дальше идет равнина, которая уходит. Все, она там уходит дальше, у нас уже все ровно, никаких холмов, ничего. Но вот сами дома, то есть пединститут, вот есть замечательная фотография, тоже очень известная, сейчас покажу. Вот эта вот фотография. Вот. Улица Коммунистическая. Это вот СУМа, вот здесь СУМ стоит, да, вот это перекресток. Вот пединститут как бы нависает над городом. Вот. А вот еще одна фотография замечательная, довольно редкая фотография. Вот пединститут, это будущий стадион. Вот дом печати уже построенный. Вот это фотография 40-х годов, ну это после войны сразу. Видите, других домов нет. Это военкомат, это вот коммунаучный центр будущий. Вот, пожалуйста, они все как бы нависают над деревянным городом. Это сфотографировано где-то с Куратова, похоже. Да, где-то с Куратова. То есть вот как бы вот здесь вот стадион, ну даже не стадион, вот это видно, ну вот здесь хорошо видно, это рынок вот этот вот. Рынок, вот здесь заканчивается рынок. А с реки они в таком случае видны были? Вот этого я сказать не могу, наверное, когда не было еще, когда не застроили в 50-х годах, они, наверное, еще были видны. Такая идея и была? Да, но идея была такая, что вот все новое, оно как бы нависает над городом, все новое, новые храмы, драмтеатр, новые храмы, наука, ученые и тому подобное. То есть в наш город вот эта идея о том, что главная наука, от Бога надо отказаться. Помните, понимаете, в конце 30-х годов, в начале 30-х годов разрушают все церкви,
Они уже у нас разрушены именно в начале 30-х годов. И сразу же начинается строительство. И к концу 30-х годов пединститут, драмтеатр, кинотеатр и тому подобное. То есть у нас концепция поменялась. Но рынок продолжает существовать. Почему? Да блин, ну никак не можем население накормить полностью. Надо все равно. То есть он сместился, куда-то перебрался, но он продолжает существовать. Да. Маленький. Там был мебельный магазин. Что говорили? В 65-м еще рынок. Да, еще рынок стоял. Да. Я вот его уже не помню, многие рассказывают. Еще Даже в начале 60-х он стоял. это я помню. Центральный рынок где-то в конце 60-х перенесли, или 70-х, да. Ну вот, ты хочешь что-то добавить? Да или нет. Нет, расскажи эту классную вещь, которую мне рассказал, что ты уехал когда? Приехал и вообще обалдел. Нет, да я это уже много раз говорил на всех, значит, на всех экскурсиях, что город очень изменился. Главное изменение произошло на самом деле в 60-е Да, годы. да. И они связаны с тем, что начало строительство ЛПК, и очень большие деньги стали поступать в город. И это вот, ведь благодаря Зосиме Баневу, многим другим, и Морозову Павловичу началось. Ведь я уже рассказывал на предыдущей экскурсии, Уссурийск и долгое время Сыктывкар заканчивался Первомайской, которая называлась Западно-Загородная, да? То есть это уже за городом. Вот. А вот драмтеатр, это уже не Уссурийск, это уже Сыктывкар. Ну и все дальнейшее тоже. А в 60-е годы, да, действительно, в 67-м наша семья перебралась в Кишинев, и в 70-м мы вернулись. Город был совсем другим. И парк изменился. 3 года, да. Вот. А первый, кстати, хочу еще сказать, вот первый человек, который рассказал о том, что такое, что был такой город Уссурийск, самый первый, до Рогачева задолго, Миша еще сюда даже не приехал. Вот. Это был Путинцев, может кто-нибудь помнит, председатель горисполкома, мэр Сыктывкара. Да. И при нем была издана книжка маленькая в 60-х годах, Уссурийск. И тогда впервые, знаете, эта книжка шла на расхват. Потому что никто не знал, что вообще был Уссурийск. Вот мы жили, как будто вот город родился при нас. А тут мы узнали, что вообще-то это что было до 17-го, как бы первая фотография, вот это все. Это, я говорю, ее невозможно было достать. Она вообще где-то сейчас есть? Есть, но Есть, очень да, редко. да. У него практически это раритет. Да. Купить его практически невозможно. Я у Хотя Путинцева почитать. брал интервью, да, он сказал, что да, мы впервые задумали, что надо как-то историю вспомнить. И, кстати сказать, он себе заслугу, еще знаете, что причислил Путинцев. Я тоже заметил еще одно изменение, когда я уезжал, снег зимой был черный. Когда мы приехали через 3 года, снег был белый. Вот. Путинцев сказал, да, говорит, это мы сделали, потому что мы все промышленные предприятия, котельные, все принесли за город. А самое главное, перестали работать котельные, а горячая вода стала подаваться с ЛПК приходить. И поэтому снег стал белым. То есть изменился климат, даже вот это все такое.